С наступлением осени и походом детей в детские сады и школы актуальной проблемой у детей является такой симптом различных заболеваний, как кашель. Кашель может быть при насморке, при красном горле, если называть вещи медицинскими терминами, при рините, при фарингите, при трахеите, бронхите и пневмонии. Для того, чтобы понять, из-за чего у ребенка кашель, всегда нужен осмотр педиатра. После осмотра педиатр решает, нужно ли проводить еще дополнительные методы исследования и какую терапию назначить своему маленькому пациенту.